Немножко выпал типа, Главный здесь. тренер баскетбольного клуба Черкасский Мавку Максим Михельсон, центровой Максим Ившин. Максим, пожалуйста, ваш краткий комментарий матча. Прежде всего хотелось поблагодарить наших болельщиков, которые приехали. Это не близкое расстояние, за поддержку. Они были как шестой игрок, очень помогли нам. И вообще атмосфера в зале была очень классная. Болели. Спасибо команде соперников. Они показали хороший баскетбол, боролись. Мы, что касается нас, сегодня играли намного лучше, чем первую игру. Но все равно были ошибки. Как бы будем, есть над чем работать. Серия, сравняли серию, будем, будем стараться закончить Черкас. Спасибо. Пожалуйста. Во-первых, спасибо большое. Хочется сказать нашим болельщикам, которые приехали, поддержали. Знаем, что это сегодня нелегко делать. Вот люди находят финансы, люди находят возможности, приезжают, поддерживают нас. Очень сегодня помогли. Хочется сказать большое спасибо своим игрокам, потому что, во-первых, они сегодня показали характер, бойцовские качества. Ну, показали все те качества, которые должны быть у мужчины, не только у спортсмена. И сегодня я горжусь своей командой. Очень рад, что услышали, что те моменты, которые мы договаривались исправить. В большинстве их исправили. Да, были сегодня опять 16 потерь, были сегодня опять 10 подборов проигранных на нашем счету, но все остальные моменты, да, то есть прежде всего характер, он был на высоте. Уверен, что эта серия будет сложная, уверен, что она подаст еще не один хороший матч. Будем стараться заканчивать ее в Черкасах. Теперь преимущество площадки перешло нам. Спасибо. Главный тренер баскетбольного клуба Днепр Денис Журавлев, капитан команды Станислав Тимофеенко. Станислав, пожалуйста, ваш краткий комментарий матча. Проиграли, ну, я считаю, мы сегодняшнюю игру проиграли за счет, э, ну, потому что подбор они выиграли на 11 подборов у них больше. Ну, вообще, во всяких таких компонентах борьбы. То есть, сегодня была более жестче игра, чем первая. То есть, я считаю, мы, мы, мы не справились с этим. И ну, не очень было хорошее у нас, что я считаю, и наша игра сегодня и на обеих концах площадки, что в защите, что в нападении. Черкассы свою задачу минимум выполнили, один-один отсюда увезли. Ну ничего, я, я думаю, что мы сможем закрыть там серию. Спасибо. Не Павлович, что, что такое прослеживалось еще в игре в пятницу, да, и тут, наверное, в воскресенье. Все это, это, это не какие-то такие мелкие моменты. Это сыграли прослеживалось не, не только в пятницу, это прослеживалось давным давно, это прослеживалось на, на протяжении всего сезона, что мы проигрываем борьбу, мы проигрываем борьбу, и когда команды больше нас, мощнее нас. В скорости нам не уступают, нам становится очень сложно. Нам приходится выдумывать какие-то экстра, э, экстра помощи какие-то, э, дополнительные какие-то подстраховки. Сегодня это не сработало и попали из периметра. Саша Коченко разыгрался, э, забивал сумасшедшие броски. И, и мы не закрыли трехсекундную зону, куда после пекинрола ролла игроки Черкас очень легко заходили. Мы проиграли, прежде всего, борьбу. Мы проиграли подбор. Мы проиграли борьбу на своем щите. Слишком много вольности мы позволяли команде Черкас делать для себя в трехсекундной зоне. Из-за этого мы проиграли. Преимущество моральное теперь, наверное, на стороне соперника. Тяжело, тяжело об этом сказать. Конечно, после победы команда чувствует себя хорошо, более, более уверенно, но, но это первая победа Черкас над нами. Я думаю, что следующие игры тоже будут не менее интересные, напряженные. И я думаю, что это будет хорошая, хорошая серия, хороший опыт для ребят, как, как бороться с игроками, которые не, не уступают в габаритах, не уступают в скорости. Спасибо.